Мы продолжаем наше автопутешествие по югу Франции. В этой части нашего видеоотчета мы проедем вдоль побережья от Антип до Кан. От Антип до Кан вдоль моря всего чуть более 12 километров. Но буквально каждый километр этой дороги на наш взгляд заслуживает внимания автогурман. Этот участок дороги как бы в точности копирует рельеф береговой линии. И если вы посмотрите на величную карту этого участка побережья, вы поймете, почему солнечный свет то справа, то слева относительно маршрута нашего движения, то свечуя зеркало заднего вида. Хотя мы движемся строго в западном направлении. По обе стороны дороги, там где это возможно, расположились частные виллы, которые находятся, вероятнее всего, на одной из самых дорогих земель Европы. Но никакой визуальной напыщенности, никаких позолоченных ворот, никаких вензелей с гербами. Можно предположить, что внутри за заборами достаточно элементов роскоши. Но они здесь не выпячиваются наружу. на этом небольшом отрезке дороги вдоль побережья мы проезжаем два курортных городка Жан-Лепен и Голь-Жан. вот уже прямо по курсу Жан Лепе. Дорога здесь немного уводит нас от береговой линии. Но тем не менее, проехавшись вместе с нами по городку, вы сможете составить для себя представление об этой части огромной курортной территории, именуемой Лазурный берег Франции. Для тех, кто планирует самостоятельный отдых на лазурном побережье Франции, надеемся, наши видеопубликации помогут определиться и сделать для себя выбор между, скажем, Кансюрмер, Вильнев лубе Антип, жан Лепен, пен Гольф-Жан или Сан-Тропе, Ница и, и Канной естественно, вне конкуренции. Эта дорога почему-то называется бульвар Шарль Гиомон и соединяет Жуан Ле Пен с Гольф жоаном Между этими двумя населенными пунктами участок как бы не освоенного побережья. Здесь железные и автомобильные дороги подобрались как бы вплотную к морю. Но тем не менее, полоса пляжа тянется практически вдоль всей береговой линии. Где дикого, а где достаточно хорошо организованного, с автопарковками и соответствующей инфраструктурой. И если хорошо приглядеться, то под железной и автомобильной дорогами можно увидеть места подземных переходов, выводящие непосредственно к морю. Это уже гольф-жан. Здесь железная дорога производит как бы рокировку с автомагистралью. И теперь непосредственно вдоль моря идет железнодорожная магистраль, а автомобильная идет также вдоль моря, но уже справа от железной дороги. Отсюда начинается территория КАН. Если вы нажмете на паузу, то увидите маленький информационный указатель о том, что вы въезжаете на территорию самого знаменитого городка на французском побережье. В следующей части нашего видео отчета мы немного поколесим по Кану и обязательно проедемся бульваром Круазет. путешествуйте с удовольствием.